Если ты думаешь, что бизнес только для акул, уверяю, это не так, и я докажу. Бизнесменами не рождаются, любой навык можно развить. Давай разбираться, как ты сможешь открыть бизнес в своем городе. Мы с вами вместе подбираем локацию, вы ни в коем случае не остаетесь одни, всегда будем на связи, и если вы досмотрите весь процесс по сотрудничеству до конца, поймете, почему это так важно. Я даю рекомендации по площади, техническим требованиям, какие локации подойдут, а какие окажутся провальными. К вашему счастью, провалы у меня тоже были, и я точно знаю, где открываться не стоит. Важна каждая мелочь, что находится рядом, и большая проходимость не всегда гарант успешного места. У меня была точка в суперпроходимом месте, где порой даже стоять было тесно, но бизнес не пошел. Все очень неоднозначно, нужно проводить анализ, и я научу тебя, как это сделать. Оставайся со мной, и я расскажу, какие еще есть технические требования для открытия такого места.